Точно так же. Ваша задача найти угол, при котором нужно правильно вывести человека из равновесия. Назад на 45 градусов. Человеку в бок. Я его должен загрузить на ребро стопы. То есть вот сюда. Почему я еще ухожу именно в эту сторону? можно, можно уйти в эту сторону. Но здесь есть одно но. Здесь есть нога, которая может меня ударить. Поэтому уход делается вот сюда. Я загружаю его в бок и немножко вниз. Дальше. Если я пойду вперед, то я опять просто наду равновесие. Человек опять ровно станет. Мне надо все время контролировать выведение из равновесия. Кузуш. В сторону, в сторону, в сторону. Вперед. Вперед, назад. Как И опять я все время выкажу сверху. В сторону, вперед. Перехватываем. Вперед, вниз. И все время над, над противником, над противником, для того, чтобы добивать.